Вітаю! В ефірі програма Я знаю, як сьогодні ми розкажемо і покажемо, як створюється вітраж, і допоможе нам у цьому художник міла Сотник. Вітаю! Скажи, будь ласка, що взагалі таке вітраж, і що потрібно нам для того, аби створити картинку на склі? Добрий день, вітраж це поняття такое розтяжимо, тому що первоначально вітраж здавався. с помощью стеклышек и ленты, которая спаивалась, получались такие вот э, большие картины, большие работы, которые в основном использовались э, в храмах, в каких-то церквях. После... Но ну, это очень было дорогое удовольствие, скажем так. И мастеров было на самом деле ограниченное количество. После чего, э, когда э, он э, Стал э, действительно популярным как бы, витраж сам по себе, э, и это смотрелось очень красиво, и было очень много богатых ага. людей, которые тоже захотели себе э, в виде таких вот работ иметь там окна, э, двери, и как бы э, получилось, что появились такие мастера, которые начали э, делать псевдовитражи. Псевдовитражи, то есть это бралась краска, это... Мы брали специальные такие контуры и создавался рисунок на стекле. Это было значительно э, дешевле и смотрелось очень эффектно. А потому как бы сам по себе процесс создавания витража, который я сегодня покажу, э, достаточно э, скрупулезный, потому что э, надо очень тщательно подходить э, к, к, дан, к данному процессу, потому что когда мы будем смотреть на просвет работ, не должно быть никаких пустых мест, и все должно быть выглядеть так, как будто это создано с помощью стеклышек, а не нарисовано ага. вручную. Понадобятся нам контуры по стеклу керамики, которые будут создавать иллюзию ленты, также нам понадобится краска витражная разных оттенков и палочки, вата, по мелочи, скажем так. Это можно все купить в художественном салоне, так? Да, это сейчас без проблем продается Доступный. в художественных магазинах, интернет-магазинах. При желании как бы, для начинающих не обязательно выкупать профессиональную ну, профессиональные краски там или контуры можно воспользоваться для начала как для деток например используется uh -huh. детское творчество а, тоже попробовать порисовать если кому-то понравится можно пойти дальше и уже заниматься это более плотно потому что а, создавать рисунок на стекле не обязательно использовать можно там стекло да делать работу просто на стекле в виде картин uh -huh. а, можно использовать посуду чашки вазы и просто даже дарить подарки такие своим близким любимым людям а, потому как бы сегодня мы взяли кусочек стекла ага. с интернета взяли такую картинку то есть показываем наглядно, то есть это достаточно доступно те кто не умеет рисовать и не владеет техникой рисунка то могут просто воспользоваться вот Любой понравившийся картинки, который можно распечатать и э, таким образом э, создать данную работу в стекле. С чего мы начинаем работу? А, Первоначально Для того, чтобы э, работа держалась у нас долго и качественно была нанесена на стекло, сначала надо обработать стекло. Для обработки стекла можно использовать доступные такие вещи, как спирт. А, жидкость для протирания окон, салфетки влажные, либо растворители. Ага. Возьмем растворитель, в частности, это жидкость для снятия лака, то есть доступна каждому. И надо нам протереть стеклышко. Очень хорошо так, потому что а, краска для того, чтобы она плотно прилегла к стеклу должно быть никаких жирных отпечатков пальцев либо ага. грязи, потому что будет плохая сцепкость. и просто в итоге через какое-то определенное количество времени работа будет потеряна, скажем так, потому что будут трещины, будет отслаиваться краска. Там мы протерли, вкладываем, ждем, пока высохнет и аккуратно подкладываем. Данное стекло, стеклышко под, под рисунок. Берем контур. Угу. Сегодня мы используем черный контур. Контуры бывают разных оттенков. И золотые, и серебряные, и да, любые Без другие по оттенки. Да, то есть как, как хочется, как видится, такой контур и берется. Сегодня у нас будет черный контур. Берем контур аккуратненько наносим его на стекло. Когда работаешь с контуром, обязательно надо учитывать тот момент, что когда давишь на, тю, на тюбик контура, краска должна выходить Компьютер. одинаково до толщины. Да, потому что это будет не очень эстетично смотреться, не очень красиво смотреться. Плюс к тому же обязательно. Все э, линии должны быть плотно друг другу, потому что разрывы могут контура привести к тому, что краска будет просто вытекать. А за какой час сохнет ця фарба, фарба? ее можно стерты? А контур на самом деле разных производителей э, по-разному высыхает. Есть контуры, которые обжигаются после. Э, используется в духовке и нужен обжиг для того, чтобы он плотно зафиксировался на стекле. Есть контуры, которые не требуют обжигания в духовке, но в основном так в среднем брать, несмотря на производителя, это около получаса-час. Для uh -huh. того, чтобы полностью контур высох, высох и мы могли дальше приступить уже непосредственно к краскам и расписывать свой предмет. Если стекло двигается и неудобно наносить, то его можно просто скотчем немножечко uh -huh. приклеить. И, в принципе, как для начинающих, то, конечно, лучше фиксировать его, потому что нам нужно получить рисунок согласно нашей распечатке uh -huh. или нарисованному эскизу. А когда стекло будет двигаться, естественно, мы можем потерять сам вид рисунка. После того, как у нас полностью работа уже расписана контуром, мы можем вынять этот рисунок, эскиз. Сейчас у нас напиврозфарбована такая картинка. Что мы делаем уже, когда расфарбовали все? Что далее нужно делать? Когда у нас уже полностью закончена работа и корректировать уже не надо ничего, мы можем сделать следующим образом. Мы можем оставить так, как она есть у нас. То есть вот в таком виде, да? ставить ее в рамки, ага. да? кому-то потреть либо оставить себе и смотреть на просвет те краски, которыми мы разрисовали. Будет очень красиво на солнце сиять. Второй вариант это есть такой, можно закрасить все это пространство краской, ага. которая по душе, например там желтый да? какой-то светлый, и тоже вставить в рамку и также оставить. Есть еще такой вариант, как э, подложить подложку. Такую, uh -huh. как считаете нужным, какая вам нравится. Так вот мы подкладываем ее, тоже в рамку ставим. А обрублять никак не от заварку, ничего больше не То есть фарба высохла и она так и остается. А, краска сохнет где-то 24 часа, uh -huh. полное высыхание около трех дней. Есть, если есть желание, можно просто после этого вскрыть лаком специально, для того чтобы работа была надежно защищена. Uh -huh. Но так как мы используем краски на основе растворителей, они и так достаточно плотные и в принципе покрывания не требуют. Ті краски, які використовуються на водносторік живетиме, звісно, вони мене прочне. Загальна площа вітражів, випадково збережених в кафедральному соборі Богоматері Шартер Франція на початок 21-го століття становить близько 2000 тисяч квадратних метрів. Це понад 150 соборних вікон. Найдавніший вітраж собору датується 12 століттям. Тож, головне ваше бажання та фантазія, і у вас все вийде. А з вами була програма Я знаю як я, її ведучая Юлія Кучеренко. Дивіться нас за тиждень, ви дізнаєтесь багато цікавого і з впевненістю скажете: Тепер я знаю як.